Всем привет, вы на канале Турбомикрон. Сегодня у нас в ремонте Mercedes ML 2007 года, объем двигателя 3 литра. Первоначально клиент жаловался на турбину, мы произвели диагностику, турбина в порядке, и далее будем делать опрессовку, скорее всего будет где-то утечка по наддуву. Сейчас я покажу, где находится турбина. Вот наша турбина Garrett с электронным блоком Hella. Мы ее проверяли, она вся в порядке. Вот дальше будем делать опрессовку. Скорее всего, где-то в этом месте будет утечка воздуха. Тут вот в этом месте стоит уплотнительное кольцо. Вот у них болезнь, что из-под этого уплотнительного кольца идет утечка воздуха. И идет свист такой характерно. В принципе, как и здесь мы слышали. Так, производим опрессовку системы автомобиля Mercedes ML. ML же это? ML. Сейчас сняли патрубки подачи воздуха. Подсоединились к турбине нашим прибором специальным для опрессовки. Сейчас будем опрессовывать и смотреть, где идет утечка. Подаем воздух. О, шипит где-то. О, где-то здесь, внизу. Какой-то патрубок шипит. Есть? Вась, так он не надувается вообще. Не ругайся. Что, непонятно, что это? Не видишь? Вот этот патрубок. Из-под этого сифонит. Вот патрубок идет, нагнетающий от турбины к интеркулеру. Мы его сняли, и вот что здесь происходит. Что это? Мы видим, что резинка разложилась, плюс герметика сюда напихали. Вот так все это выглядит. Это вымыли подачу воздуха на двигатель. Да, да, вот турбина, вот это втягивающий трубопровод сюда одевается, вот воздушного фильтра, вот это нагнетающий. Ясно. Вот патрубок. Что дальше тут? Сейчас будут снимать сами патрубки эти. Это тоже патрубок. Подача воздуха на двигатель, в двигатель. Посвечу. Посвети, да, чтобы видно. Труднодоступное место. Тяжело долезть. Так мы видим тоже вот все в герметике. Уже походу все это доставалось, передоставалось, наверное, оставилось. Оп. Так, Ну что тут? Резинка. ну что здесь то же самое, вот Из-за этой все в резинки, герметике, скорее всего, сифонило. резинка порвана, да, возможно здесь и сифонило, поэтому, А сама И целая, связь был. пластик это целый. Это ж ну пластик. визуально, да, целый, весь в масле. Но Скорее ничего, всего, из-за вот того, что вот именно она. прокладки и из-за герметиков этих, которые были. Из-за них настало сифонить. Да. Вместо того, чтобы изначально поменять кольцо уплотнительное резиновое, сюда напихали герметика и пытались эту проблему решить с герметиком. Но поскольку здесь очень высокое давление и этот патрубок постоянно играет немножко, герметик не помог. Ну что сейчас будем делать? Что инженер наш главный примет какое-то решение? Менять кольца будем, у нас Скорее всего. вот эти уплотнительные. Ну все, продолжаем ремонт. Будем менять кольца и будем повторно делать опрессовку системы наддува. Смотреть, может где-то что-то еще выплывет.
Итак, приехали наши уплотнительные кольца, вот как они выглядят. Вот такие вот колечки. Одно, второе. Здесь поставили третье. Вот это кольцо ставится сюда. Нагнетательный патрубок турбины. Вот в этот патрубок ставится вот это вот колечко. И сюда ставится кольцо. Вот. Предварительно все это мы помоем, почистим, потому что здесь вот, как видим, остатки герметика. Какие-то специалисты тут, по-видимому, не жалели гермет. Накладывали. Но эта проблему не решила. Все, после этого соберем, сделаем опрессовку системы наддува и отдадим клиенту. Отремонтировали систему наддува нашего Mercedes AML. Заменили прокладки, промыли все предварительно, почистили, заменили все прокладки, которые были испорчены. Силикона уже нет, все здесь сделано как положено. Сейчас подключили переходник в турбину для того, чтобы опрессовать систему наддува. Опять-таки, чтобы проверить, как оно все будет работать или нет. Вот сейчас подаем сжатый воздух в систему и смотрим, есть ли где-нибудь какие-нибудь утечки. Так. Сейчас будем повышать давление и смотреть. Ну, все отлично, все держит. Держит все, да? Чуть-чуть шипит это. Нет, это Сам- патрубок, сама система. Сама система, да? Пропускает немножко. Да, все отлично держит, все. Теперь осталось что? Проверить динамики. Да. И все, можно будет отдавать клиенту. Спасибо. Итак, мы поменяли резиновые уплотнительные кольца в системе наддува. Провели повторную опрессовку. Все в порядке. Потери воздуха нету. Все, дальше будем отдавать автомобиль клиенту. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Дальше будет много всего интересного.